Татьяна Салмановна думает, хочет сказать это все на английском. Только что заснимала видео такое Daytime Tea, корона Российской империи, с лимончиками и неугомончиками. Представляете? Шпрехала по-английски, потом посмотрела на моем компьютере, а видео-то и нет. Не знаю, это волшебство в сфере услуг? Такое волшебство? Так что вот. Я даже не поняла, теперь мне что это? Дубль второй, я вообще на самом деле с первого раза. Сейчас я приду. Как говорит Татьяна Салмановна, вы знаете, что самое главное в хорошем ресторане, так что это чтобы красивое зеркало, чтобы красиво падал свет. Такая подсветка была в туалете, было красивое зеркало с красивым светом. Я уже в каком-то видео объясняла такую теорию, я вам потом расскажу. Так что вот. Просто придется запей маленький такой шот, там у меня загружается завтрак на позитиве со мной, с Татьяной Салмановной, Мактум Сайфуддин. Так что вот. I'm downloading my video Breakfast in Positive with me, with Татьяна Салмановна, Мактум Сайфуддин. This video I made today. Today is 5th of September 2021. Санкт Петербург, Россия. Yes. Yes. And this video I'm downloading in my YouTube channel. Татьяна Салмановна Мактум Сайфуддин. This is typing in a Russian language, like in my российский паспорт. Так что. А видео, которое не заснялось, я шпрехала. О чем я шпрехала? Ох, я шпрехала. О масле жужоба. Ох, I recommend. I was remembering. Very good weather, you know, in Connecticut. Very good weather in, you know, like in September, October. You know, very good leaves. Yeah, very good weather. Как сказать, одно наслаждение там вот это, прогуливаться, look around, так что вот. Обозревать красивую природу с красивыми домами.
But even better in November. You know, in Connecticut is wonderful, you know. In September, October, you are looking in very good weather and nature, you know, with these leaves, yellow, red, green, you know. And then, in the middle of November, beginning Christmas time in the U.S. Because, you know, like Christmas time, New Year time, I want to say people celebrating, you know what, in restaurant maybe, you know, oh yeah, you know, this is champagne, this is 12 o'clock champagne, wow, you know. So, but I think more wow in the US when beginning of November becoming, you know, like Christmas markets. You know, with lights, with the different, you know, this different things for Christmas tree. The people beginning put lights in their houses, you know, wonderful, beautiful. And when you're coming and like mall shops, you know, everywhere Christmas, you know, Christmas tree, different kind, you know, not natural, I mean in the shops. And you know, you can see a lot of preparation, like little presents and for New Year, for Christmas. And I think is like, and if you're going in, you know, in Connecticut from, I don't know where you're driving, but I was driving many times from 56th Kenmore Road, Bloomfield, Connecticut to West Hartford, you know, West Hartford organic shop, and не доезжая West Hartford two organic shops, Wild Foods and Wild Dogs. And if you drive this way, you can look left and right and beautiful houses. And wonderful, you know, especially if you drive from 56th Kenmore Road to West Hartford. And this is not far, this is near. Yes, I was speaking and speaking about jojoba oil, you know, that I recommend to buy jojoba oil for face, and because I lived in the US for 4 years, yes, and I was speaking in about this organic shops that is very good to put in your body olive oil, you know, like take clothes off to put olive oil for 10 minutes for your hair, and then take a shower, and like in the daytime if you're not going, I was speaking about in this video that unfortunately my computer does not make, you know, I was speaking and I was watching that time is going. But then later on I looked in my computer and then no video, you know, like nothing. This is very pity, but we are thinking positive, and what I propose, if you're very busy and maybe you have one or two weekend, you know, like 3 days, Sunday or Saturday, you can begin making positive time in weekend. You can watch, you know, on YouTube channel video, Louise Hay, Tony Robbins, and Jack Canfield. And you can make your day positive. Because for some people very difficult to
You know, they are very difficult to make all life very positive, but in weekend people have more time, so they can like concentrate in positive things, positive stuff. They can visit some kind of, you know, this kind of shops, you know, like in US, these organic shops, and you can buy, for example, soap, like organic soap, not organic, but that, you know, soap for wash your body, natural soap, yes. Begin to love yourself with affirmation, you know, look affirmation, look in YouTube channel, what speaking Louise Hay, how to love yourself, and to do something, you know, to do something. For example, they thought, okay, what you can recommend? If you live in Connecticut, on, I think organic shops you can find in other state too. So to make it real, that you begin to love yourself by for your body, you know, like for your face, for your body, like for your face, this is jojoba oil, and for your body, natural soap to wash your body. And it will cost you, не знаю, maybe $30, about $30, maybe less. Depends what kind of soap you can choose. Maybe 20, 25. I don't know prices now. It's prices of like 2005, 2006, yeah. It was many years ago. Today on us is 5th of September 2021, you know, and I, you know, like I'm doing this video in my flat in St. Petersburg, Russia, yes, and I'm downloading my a video in my computer, and this is like a very big как сказать, килобайт. Обычно у меня бывает по-разному, снимает мой компьютер. Меньше, больше килобайтов. Некоторые такие вообще очень такие компактные. А здесь прямо часовое видео с небольшим загружает очень долго. И большого объема он получился по килобайтам. Вот. Так что такие вот дела. Сейчас Татьяна Салмановна еще себе чайку нальет с этими конфетками, лимончики, неугомончики. Может быть, стоит так вот эти вот мои какие-то позитивные видео. Смотрите, как. Вот один раз сказал, не записал компьютер. Мне пришлось это повторить. Хотя повторила я уже первый раз. Я делала качественно. Я делала качественно, говорила. Там качество было другим. Там больше было, там был более high level. Теперь, когда я включила, я подумала, вот запишет он, не запишет, а я буду тут вот это вот. Ну, не то, что там как-то вот. Я подумала, да, информация, да, вот это. Я просто по два раза не люблю это говорить. Да я в Америке вот это вот писала, эти семинары, я много-много раз это повторяла, говорила на видеокамеру. Сейчас я говорю один раз, в общем, и в принципе там, сколько там, ну, у меня заснято 20 тысяч видео. Не все, конечно, я загрузила 7 тысяч видео на два моих канала YouTube, Татьяна Салмана, Мактун Сайф, один на русском, на английском языке. Вот, но я с первого дубля это все заснимаю и загружаю. Так что вот. Потому что если мне сказать, чтобы я это повторила опять, я, в принципе, это повторила, но повторила уже, то видео было бы намного лучше, первое, которое не записала, чем это. Вот. В принципе. Ну, по сути, что-то там я, конечно, могу упустить, я так, как бы, так, в общем, вот это. А, там, знаете, у меня был этот daytime tea. Я там это пила чай, кушала конфетки, все это рассказывала. Вы поняли, да, там где-то было на полчаса видео, на 20, на 8 минут позитива со мной, с Татьяной Салмановной, Мактум Сайфуддин. А это видео получается сейчас на 15 минут. Сейчас нужно, наверное, поставить на вот этот вот.
Вот это поскольку, я не знаю, там я освободила эти килобайты в моем компьютере. Освободила килобайты. Но он все равно не выписал. Ну, в общем, так что я там еще говорила? Какого интересного. Ну, ах, рассказывала про ванную комнату. Ах, какая у нас там ванная комната. Ох, какое это. Лучше всякого спа. Так что вот джакузи, такая-то ванна, вообще душевая кабина. Так что вот, что там еще интересного? Идея была такая, мотивировать на позитив. Day I like to begin positive with positive weekend. And what you can do? You can watch some positive video and you can do for yourself something. Идея была такая. Of course, if you have a lot of money, you can buy and shampoo for your hair, organic, you know, and other things. And I was speaking how to, what, about spiritual yoga, what? But I was speaking in another video about, you know, the spiritual yoga, about this man I recommend, you know, like a very good spiritual yoga with this teacher, man teacher. Вот, что я там еще говорила, то, что вот про органик вообще фуд, и что на это нужны деньги, ну да, что для этого нужно иметь хороший инком. А еще лучше, знаете, заработать, иметь пассивный доход и наслаждаться жизнью. Понимаете, заниматься собой, позитивом, путешествовать, понимаете. И иметь такой инком, чтобы можно было, понимаете, путешествовать и шикарно жить, и наслаждаться жизнью. Понимаете, а уж где там я тут посмотрела, кто там, Дональда Трампа показывали или кого-то. Кто-то там говорит, что они там не пьют и не курят, а зачем они будут портить здоровье? Они понимают, что здоровье это очень важно. Какие-то там видео. Тони Робинса, то ли я загружала, или кого я там загрузила? Это я стала загружать Уоррена Баффета, да. И там такой мужчина, который дает какую-то передачу, вот он там с разными разговаривает, в общем, что там такое, с Тони Робинсом. В общем, короче, вот так. Потом в Америке можно купить очень по хорошей цене книжки на английском языке. Вот. Такие уже не новые, но очень по хорошей цене, с доставкой, по позитивному мышлению, там что-нибудь такое spiritual или healing, или что-нибудь там такое, не по той цене, как в этом в магазинах, книжных магазинах, потому что книжки дорого стоят, а по очень-очень низкой цене. На Амазоне, по-моему. Вот, я сама покупала там книжки. Ну хорошо, это будет 18. 18 minutes positive with me, with Татьяна Салмановна, Мактум Сайфуди. Ну что, сейчас я вам тут запокажу. Крупным планом. Татьяна Салмановна Мактум Сайфуддин.